Когда смотришь на таких чудаков на букву «М», как Трамп, Путин, Лукашенко и им подобным, не могу понять, почему возрастной ценз ограничивает кандидатов в президенты только снизу. Ведь после определенного возраста в мозгу любящих власть происходят необратимые изменения. И одно дело, когда поехала крыша у простого смертного, а другое дело, когда фляга свистит у руководителя огромной ядерной державы и их прихлебателей. Но шутки в сторону. В том-то и дело, что возраст не всегда главная проблема. У некоторых все плохо с головой в любом возрасте. А другие прекрасно мыслят и действуют и в 80 лет. Почему для кандидатов на простую работу собеседование есть, а для президента нет? Я бы Трампу деньги собирать перед туалетом не доверил бы без испытательного срока. К сожалению, избиратели тоже с возрастом меньше думают о своем будущем. Преступная безответственность. Так что не в возрастных ограничениях дело.